Юля, расскажите, много мусора собрали сегодня? Да. Сколько мешков примерно? Я мешков 5 собрала. Моя команда, наверное, еще больше, каждый. Юлия Василенко приехала из Кабардино-Балкарии. Она борец за чистоту и порядок. Так же, как и другим активистам, ей не безразлично состояние окружающей среды. На эколокацию слетелись 45 волонтеров из 10 регионов страны. Всех участников разделили на 4 команды по 8 человек в каждой. Собирать мусор ребята начали еще накануне. В Ингушетии, да, я впервые со вчерашнего дня. После обеда мы уже группировались по командам, начали собирать мусор. У каждого свой цвет определяется. Мы подписываем обязательно пакеты, чтобы было понятно, где какой мусор, где чей. В итоге мы считаем этот мусор, не мы, а уже другие люди считают этот мусор и выставляют баллы. Баллы получаются команде. Не определенному человеку, а именно команде. Синие, фиолетовые, красные, зеленые. Чем больше мусора удастся собрать, тем больше баллов заработает команда. Пока с отрывом побеждают синие. Много ли мусора собрала ваша команда? Уже 29 мешков собрали. Это в отличие от других команд вы лидируете, да? Ну да, пока что лидируем. А как вы думаете, почему? Потому что у нас качество лучше, чем у других. Тут мы даже мелкие не пропускаем тут. То есть очищаете детально, да, территорию? Да. Но важно же качество, чем количество, да? Но соперники серьезно, они прочесывают каждый метр и детально расчищают территорию. Кристина Ловкина с задачей справляется под стать своей фамилии. Она приехала из Москвы увидеть красоты республики. В Ингушетию просто влюбилась и не понимает, как можно загрязнять такую красивую флору. В Ингушетии очень красиво, у вас прекрасная природа. И очень хотелось бы надеяться на порядочность людей, чтобы не оставляли мусор, чтобы сохранить такую красоту и дальше. С уважением относиться к природе, потому что после нас придут еще другие люди, наши дети и внуки. Это очень важно, сохранять чистоту. Каждый раз волонтеры выбирают разные локации, но в основном ориентируются на прибрежные зоны и места отдыха. Где пикники, там по традиции и горы мусора. Ведь отдыхать культурно умеют не все. Убрать мусор – это мы делаем богоугодное дело, во имя Всевышнего, не проблема. Но нам бывает обидно, когда мы приезжаем на это же место через неделю, и там опять мусорят. Я прошу у нас население, которое отдыхает, пожалуйста, собирайте свой мусор и либо собирайте их кучками, либо закидывайте в урны. Вчера мы были на другой локации, собрали более 100 мешков, которые вы видите, для сбора мусора. Здесь уже и у нас сбор мусора проходит на конкурсной основе. Совсем скоро жюри определит победителей. 3 лидеров команд ждет денежное вознаграждение до 30 тысяч рублей. Слет эколокация проходит в рамках объявленных в республике Дней зеленых действий, которые продлятся до 11 сентября. Следующая локация для очистки мусора – Горная Ингушетия. Ну а здесь волонтеры собрали несколько десятков больших пакетов с отходами. Чтобы убрать клочок бумаги, подобрать бутылку или фантик, не обязательно быть волонтером или активистом. Важно понимать простую банальную истину. Чисто не там, где убирают, а там, где не солят. Зелимхан Калоев, Магомед Белакиев. Новости 24.